Ну, могу вам сказать откровенно, уже давным-давно Китай поставляет все необходимое оборудование для того, чтобы значит, непосредственно уже в России значит, производилось оружие, это станки, это всякого рода чипы. Ну, слушайте, ну, то же самое, что, например, кто производит, допустим, когда были заводы в России, да, Мерседеса там или БМВ, вот, да, были российские заводы, они там типа выпускали, значит, и автомобили BMW, и, значит, и Mercedes, но только российскими их не назовешь никак, эти машины. Это были машины немецкие, немецкого бренда там и так далее. Все то же самое сейчас делает Китай. Все, что по нам летит, например, сейчас исследуется вот последнее, что к нам прилетело орешник, ну и там находят суперкомпоненты не только Китая, ну и, значит, и Тайваня, и говорят, если американские, европейские детали. В общем, ну и американцы просто через Северную Корею откровенно просто передавали, значит, и артиллерийские снаряды, просто артиллерийские корейские снаряды, которые старые, передавались на фронт, а заменялись они китайскими снарядами. Вроде как бы не подкопаешься к Китаю, но в любом случае он передает оборудование, ну а все собирается в Российской Федерации. Точно так же, как Иран передает все оборудование для шахедов, а собирается оно сейчас на заводе в Елабуке. Вот. Поэтому Китай абсолютно точно участвует в этой войне, ну и некоторые уже политики в Америке, не стесняясь, заявляют об этом. А Байден просто боялся как бы, выносить ссоры из избы. Но когда корейский народ уже появился в Курской области и даже насилует уже своих учителей, по русскому языку, то, в общем, все становится явно и ясно, что надо уже убирать и, и Китай с дороги. Тем более, что Дональд Трамп сейчас должен после инаугурации, если он выживет, конечно, потому что может на него быть покушение, объявить войну Китаю. Это будет торговая, обширная, большая война. Как вы считаете, может ли Украина восстановить ядерный статус в наивысшие годы? Ну, однозначно, если мы не будем приняты в НАТО, значит у нас точно появится официальная ядерная бомба. Могу всех вас уверить, дорогие друзья, у нас нету ядерной бомбы, как у Израиля. Но если что, если надо будет ее применить, примень, дорогие друзья. Она уже, они уже, наши ядерные головки уже есть. Если кто, это, ну, для хотел сказать для тупых, но я думаю, наши зрители не тупые, все понимают, в общем, Зеленский не мог заявить о том, что Украина может быстро создать оружие за 2-3 недели, если бы оно уже не было произведено. Вы понимаете, что два с половиной года войны мы просто так не отреживались в берлоге медведя. Вот. Медведь оскалил нам зубы, а мы его должны теперь пришибить и при... и убить вот, в конечном итоге. Поэтому ядерное оружие у нас и так есть, а если ну, наши западные партнеры не захотят нас брать в НАТО, ну значит им придется объявить, что оно у нас такие есть и передано нам. Потому что был нарушен Будапештский меморандум. А в Будапештском меморандуме там четко конкретно было прописано, что нас должны защитить. Когда отобрали у нас ядерное оружие. Не смогли защитить? Верните нам ядерное оружие. Ну і також зараз є інформація на рахунок того. Такі знаєте, певні дискусії а, щодо того, чи Британія також буде нам надавати ядерну зброю Україні. Ви власне щойно сказали про те, що в нас вона уже є. А ця ядерна зброя це наша власна розробка. Нам її дали певні якісь наші партнери, в тому числі можливо Британії. Чи а, партнери наші не знають про існування а, ядерних боєголівок безпосередньо на території України? Ну, они сами свои передавать нам не будут. Естественно, им незачем это делать, зачем им собственную как бы, страну ставить на грани уничтожения. Мы понимаем, чем больше ядерных боеголов сейчас у Лондона и у Парижа, тем меньше шансов, что на них рашисты применят вот этот орешник, да, или как они там его назвали, очередное дерево. Да. Ну, я могу сказать только одно, что нам не нужны чужие ядерные бомбы, у нас есть собственного восстановленного изобретения еще при Советском Союзе. Мы просто все восстанавливаем. И не случайно удар был нанесен недавно метаферически именно по, по Южмашу, да? потому что именно там и производится, собственно говоря, в подземном заводе все, что касается ядерной сброи нашей страны. А, Досвід биты в глиб российской федерации, чи будут певні какие-то изменения в ходе войны? Как это, загалом целом, будет ситуацію ситуацию на фронте? Ну, мы собираемся дальше бить значит, по всему, что там находится. Да? вы помните вот этот мужчина, похожий на Путина, у которого руки не шевелились, видимо, они у него настолько дергались, что он вышел такой из из ларца, именно после того, как был уничтожен в Курской области, а, значит, его подземный бункер <laughs> вместе там с этими с корейскими офицерами там и всей этой армадой корейской и там и советских этих российских генералов, да. Вот, ну просто ему показали, как в каком бы ты бункере ни находился, если ты применишь ядерное оружие, мы твой бункер уничтожим. Надо будем, а уничтожим. Да, и даже если они думают, что, значит, ну, раньше они думали, что любой бункер сохранит их жизни, то теперь понимают, что не спасет их никакой подземный бункер и на 3 километра, и на 5 километров, потому что если надо, то Томагав долетит куда надо, на 2000 километров, и уничтожит любой бункер. Поэтому вот так и не засняли руки трясущиеся Лили Путина, да, который что-то там говорил о том, что у них какой-то орешник появился вообще. Ну а все это старый кедр еще советских времен, еще непонятно, способен ли он вообще применять ядерное оружие, потому что это была абсолютнейшая пустышка. Поэтому, дорогие друзья, нужно понимать, что и дальше удары в вглубь будут приносить быструю победу нашей страны. К сожалению, нам партнеры дали всего лишь 50-60 примерно таких стоумшетов, да, атакам, но ждем от немцев после выигрыша, значит, Мерца, да, что он нам даст Таурус, и мы уничтожим, наконец то Крымский мост. Но все ближется к развязке и к победе, значит, нашей страны в следующем году. Значит, проникновенные удары, особенно по Московской области и по Москве, Просто закінчити цю війну. Я вважаю, що треба бить исключительно включити и і по Москві. Влад, підтримую вас повністю. Ну і також давайте поговоримо з вами: чи будуть ЗСУ завойовувати інші території в Російській Федерації, чи вдасться зробити певний якийсь прорив до кінця року? Ну, найголовніше, коли Зеленський сказав, що ми вже не претендуємо на, на Крим, це... Это... эволюция, он то, что он хочет сделать с Крымом, да, что типа надо подходить к Крыму дипломатическим путем, но всякое может быть, потому что примерно 14 бригад у нас новых уже подъехало оружие, и, например, понимаете, например, Новый год, где-нибудь первое января, все орки э, бухают там, опьянены, и какой-нибудь наш спецназ, значит, наши какие-нибудь морские котики приземляются где-нибудь в Севастополе, там, в Феодосии или, или в Патуре, и вдруг все понимают, а что Крым уже принадлежит Украине. Так что, дорогие друзья, ждите. До первой звезды нельзя, но после Рождества может быть всякое. Поэтому я считаю так, победа Украины будет после взятия Крыма. Будет окончательно э, росчерк пера нашей армии. И самое главное, ждать абсолютно неожиданных ситуации нужно будет именно под Новый год и сразу после Нового года. Особенно после того, как орки уничтожат практически всю свою армию, срубят ее, все свое мясо на Курской дуге, где-то под Донецкой, значит, под Кураховом, где идет борьба за литиевые месторождения. Потому что самые большие литиевые месторождения, которые хочет, в принципе, Илон Маск, находятся именно под Кураховом. Поэтому сейчас идет такая борьба большая именно за это. Но может все неожиданно проявиться в Крыму, и там окажутся наши ЗСУ. А ЗСУ, если где-то оказывается, то уж точно берут бразды правления в свои руки. Дуже цікаво, дякую вам влади. Ну і власне, чи все, все ж таки до кінця року Кримський міст? Давайте також про цю тему поговоримо. Ну, у нас осталось всего лишь на всего 50 ракет, способных это сделать, пока не дают нам больше. На Крымский мост, мост может, может уйти штук 20, поэтому, ну, особо лучше очень какие-то повзрывать склады. А вот когда немцы дадут нам и после 23 февраля, может это будет уже и в апреле месяце, там или в мае, может быть поставлен аккорд уничтожения Крымского моста. Либо надо просто отследить так, чтобы какие-то швы, на мосту, где очень-очень точно ударить, чтобы его могли поразить, например, Стоуншедовы, да, то есть они тоже могут, в принципе, уничтожить Крымский мост. Но именно Тауэрс это та необходимая ракета, которая железобетонной конструкции просто уничтожает и просто от них ничего не остается. Ну, Шольц уходит, придет Мерц, ждем этого. Дякую, влади. Ну і також рік дійсно підходить до свого логічного завершення. Які міста в Україні до кінця року перебувають під найбільшою загрозою, а, і також чи є ризики окупації нових населених пунктів? Ну опасна штука для курахова що враг бореться з літів міста зараз в кінці цього года. Просто не розуміють вони, закончится война, при Дональде Трампа или нет, надо отхватить те земли, которые, значит, драгоценные, да, то есть редкоземельные имеют металлы, минералы, и вот они когда борются именно за это. А, Но ну, а больше, как бы, таких ситуаций я не вижу. Будет, конечно, сложности ситуация, значит, под Купинском, опасность именно для Купинска. Но я думаю, мы удержим до конца Нового года и Купинск. И самое главное, Покровск, Поэтому я думаю, что шансов сейчас сдать какие-то большие города у нас нет от слова совсем, тем более у нас сейчас буквально Джо Байден заваливает оружие, непонятно, что он делал последние два с половиной года, но последние месяцы он это делает в пику, наверное, Дональду Трампу. Ну и опасность для таких городов сейчас будет ужасающая, но как и на моем канале, я все время говорил, что именно ноябрь Месяц будет очень опасный, конец ноября, для Одессы, для Сумы, вот и там больше всего жителей умирает в этих городах. Также неприятная ситуация в Херсоне, в Харькове может продолжаться, по Николаеву могут тоже лупить очень серьезным образом. Ну и главная цель номер один в конце ноября это Днепр. По Днепру будут наноситься разящие мощные удары, это могут быть тяжелые застройки там и так далее. Также плохая ситуация в Павлограде и Кривой Рог тоже либо в эту всю ситуацию. Да, ну и сейчас еще будут, конечно же, значит, мусолить еще и по Черниговской области, да, вот там тоже могут быть всякого рода неожиданные ситуации. Киев более-менее спокоен, но тем более, что сейчас все, что может защищать, подведено к Киеву. Ну и самое защищенное место в Киеве – это американское посольство. Чи є ризики для окупації Дніпропетровщини на сьогоднішній день? Ви щойно зазначили про те, що бити по цьому місту будуть. Ми розуміємо про те, що воно а, досить близько до безпосередньої зони бойових дій. А чи втримаємо ми Дніпропетровську область? Ну no, саме опасний період для Дніпра Дніпропетровської області це після Нового року, Там уже можуть і фаби літати по Дніпру. После Нового года и Запорожье суперопасная ситуация, что враг может прорваться к нему. Поэтому именно после Нового года, уже там январь, февраль, могут уничтожаться фабами, как и Харьков, вот сейчас, да, уже такие большие города, как Запорожье и Днепр. Если, конечно, нам не дадут необходимое оружие, то есть F-16 нам должны больше дать, а в 16 просто будут уничтожать на подлете все эти вертолеты и все, что там подлетает, которые там, самолеты, эти сушки, которые, значит, сбрасывают эти фабы. они просто будут уничтожаться F-16. Дадут нам хорошую партию F-16, я думаю, проблем не будет. Но до Нового года никаких проблем не будет ни для Запорожья, ни для Днепропетровской области. Врага в Днепропетровской области до, я бы так сказал, до переговоров с Дональдом Трампом, до 20 января, не вижу. Ну і також давайте обговоримо ще одну актуальну ситуацію: це саме безпосередньо відключення е, світла. Чи будуть блокаути перед новим роком в новорічну ніч? Чи будемо ми світлом? Власне, як про це вам говорять зорі? Ну, саме опасний період зараз у нас буде е, декабрь місяць. Я говорю, ноября не такий плачевний, як його рисують там з всіх сторон. А вот декабрь, да, уже может быть довольно-таки сложная ситуация, тем более сейчас будет ситуация, связанная с запугиванием, со всеми этими трудными делами, и энергетика может страдать после того, особенно как развернется Марс и станет ретроградным. Это будет 6-7 декабря, поэтому вот если враг захочет обесточить нашу страну, нанести самые разящие удары, просто сделать так, чтобы в некоторых городах был блэкаут, так это, конечно, первая неделя декабря, особенно, я бы так сказал, середина первой декады декабря, где-то уже начиная после первого декабря, и самый эпицентр это 6, 7 по 10, 12 декабря, там действительно может быть массированный обстрел Украины, опять там сотни ракет, всякие, всякого рода там могут лететь на нас, Ну вот до этого періоду я думаю, ніяких больших вірних отключений света до декабря месяца не придвідеться. Ну і власне також поговоримо трішки із з вами про те, що відбувається у світі, зокрема у Фінляндії. Жінок почали готувати до можливої війни з Росією. Як вважаєте ви, чи все ж таки полишив Путін? свои идеи на рахунок нападу, эскалации инших украинцев, ну, ну, конечно, он сейчас хочет на уши этот Лили Путина уже двойник Путина поставить на уши всю Европу. Сегодня, когда мы с вами ведем запись программы, вдруг упал грузовой самолет над Вильнюсом. Да, что случилось? Видимо, все-таки подорвали, да, в да. посылке была видимо мина, которая подорвала этот литовский самолет грузовой, он упал, да. Тут они на, до этого диверсии проводили, там, кабеля а, с интернетом перерезали из Финляндии уже в Германию. А, поэтому, да, фин, финны уже готовятся к этой гибридной войне против Российской Федерации, и, конечно, во оружие. И финская нация, именно финны всегда были воинами, и если кто-то и есть в Европе, кто может за свою страну бороться, это именно финны. Финны не сдадутся, как немцы, которые могут сдаться в один момент. И там даже исследования произвели, опросы. 70% немцев готовы прямо сейчас сдаться Путину и русским. Да. У финнов наоборот, процентов 80 готовы идти в армию и защищать свою страну. Поэтому да, наравне с Украиной финская армия самая мощная. Да. Но есть еще одна армия, которую можно поставить на третье место. Это поляки, да. А вот они очень супер классно оснащены сейчас натовскими всякими прибамбасами, в том числе. И у них F-35 самолеты есть, поэтому они супер классно эпикированы. Поэтому эти три армии ровно то, что не, не даст расистам пройти в Европу. И Франция всякая, там, или Испания, Португалия могут спокойно спать да, вместе с Италией и Германией. Ну і на завершення я хочу із вами поговорити про те, що Путін має наміри представити свою ідею поділу України Дональду Трампу. Як Трамп зокрема буде на вашу думку реагувати на це? Наскільки він буде підтримувати або безпосередньо входити в опозицію із Путіним щодо його нікчемної ідеї? Ну і власне, чим це все закінчиться в результаті для України? Як ви вважаєте? Ну, Трамп уже выдвинул свою соль, Путину. А Путин, он ему конкретно сказал, убирайся из Донецкой области, где есть залежи титана, особенно, значит, урания и лития, которые необходимы для Илона Маска, чтобы делать Теслы, это, все, что касается его оборудования, космические технологии, везде нужны литиевые батареи, они нужны и в айфоны, они нужны в, те, в Теслу и куда угодно еще. Поэтому он сказал, убирайся из Донецкой области к границам 24 февраля 2022 года. Да, за это получишь целую Луганскую область. Вот. А так, если не пойдет, по-моему, ну, ну все, мы тебя, короче, будем взъерошим тебя так, что тебе мало не покажется. И дадим столько необходимого оружия, которое будет лететь вглубь твоей страны, что тебе мало не покажется. Поэтому санкции Дональда Трампа были все, нанесены все удары и по Курской области, и недавно по Брянской области, да, вот очень больно там было. Ну и С-400 уничтожен тоже с да, и атакасами, такая система. Ну и сейчас будут еще удары, скорее всего, по Ростовской области.